So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the mudra and say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. It's going ॐ नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खण्डितं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यम् ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणातात् अवचोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरोम् कर्णादीन् पूर्वमुच्चार्य कर्णादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं गकारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वारशान्तरूपं बिन्दुरुत्तरूपं नादसन्नानं सौहितासन्धि सैषा गणेशविद्या गणकऋषि मित्रे गायत्री छन्दः ॐ नेताय नमः ॐ गणपतये नमः एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात् एकदन्तं चतुरहस्तं पाशमन्तोषधारणम् गदं च वरदं हस्तैरधिराणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवासुकं रक्तगन्धानुलिप्तागं
Раттат пушпай супудитам, Бхактанун кампилам, Девам джагата каранам ачутам, Аве бхутам виштаядау, Сеха пуршат парам, Эвам джаяти йо нитям, Сай йоги йогинам вараха, Намо Вратапатайе, Намо Ганапатайе, Намо Пратхампатайе, Намастесу Ламбодарая, Экадантая, Вигнанашине, Шивасутая, Шри Варада Муртае, Намо Намаха, Сакша Шри Ганеша, Сахаджи, Шри Нирмала Деви Намо Намаха. Джей Шри Матаджи. Здравствуйте, добрый вечер. Вас приветствует Карелия. Всех поздравляю с праздником, с великой победой над фашизмом. Сегодня вебинар буду вести я, меня зовут Ирина. Для начала давайте поднимем энергию, выровняем поле. Сегодняшнюю работу предлагаю построить по таким образом. Сначала мы посмотрим фрагмент выступления нашего земляка Юрия Владимировича Линника. Потом мы почистимся. Затем посмотрим фрагмент лекции Шри Матаджи о разных типах внимания. И потом помедитируем. Итак, сейчас мы будем смотреть фрагмент выступления нашего земляка Юрия Владимировича Линника. Он принимал активное участие в нашей жизни, он помогал, выступал на наших семинарах, выступал на днях йоги. 5 мая он ушел из жизни. Вот его светлой памяти мы с благодарностью посвящаем эту часть вебинара. Самое главное. Итак, Брахмана выдыхает дух, дух, который наполняет бесконечность, дух, благодаря которому все существует. Вот это самая главная проблема – бытие. Почему бытие есть? Вот есть все, что мы видим, да? Это разве не чудо? Правильно, да? Быть. Согласись, что быть – это непросто, а? Вот надо за бытие держаться. Так? А не быть, ну… Полная релаксация. Не быть это что? Не надо никаких усилий. Правильно, да? Не быть оно пустое. Оно никчемное, оно ничтожное. Еще раз повторяю, небытие не требует усилий. Не требует подкачки, подпитки. Потому что оно не бытие. А бытие должно обеспечить себе энергией. И это энергия духа, которая все проникает. Все проникающие, вездесущие, всеохватный дух. Это очень важно понять. Итак, космос есть организм, человек есть организм. Мы дышим воздухом, космос дышит духом. Так? То есть дух обеспечивает витальность мира. Дух обеспечивает бытие. Онтология – наука бытия. И к духу надо подходить онтологично. Мы должны помнить, что дух имеет вот такие ипостаси, как, скажем, прана, жизненная энергия, или сила ци в китайской философии. Это тот же самый дух, но в каких-то уже таких своих энергийных разворотах. Дух своей, я бы сказал, рабочей динамики. Короче говоря, мир наполнен духом,
И мы с вами должны тоже быть в этот дух включенными, подключенными к нему. Всегда ли это у нас получается? Вот это очень важный вопрос. Вопрос о духовности. Понимаете, вот прекрасное выражение – горение духа. Горение духа. Когда есть горение духа, то человек – креативная личность, человек создает новое, человек гармонизирует мир, человек добр, человек сочувственен, человек добавляет плюсы к миру. А мы видим и противоположное. Мы видим, когда человек, наоборот, минусует, когда человек работает на силы небытия. Вот он хочет загасить огонь духовности. Не, в себе он уже загасил, он хочет и факелы другие затоптать. Это опасная сила, сила небытийная. То есть мы должны помнить, что провиденциально каждый из нас создан как сосуд. Сосуд, да? Сосуд, который наполнен благодатью, наполнен праной, наполнен силой ци, наполнен духом. Знаете, ну вот, один сосуд, он в склень полон духом, другой наполовину, у третьего на донышке. Мы с вами не одинаковы в плане вот этого духовного наполнения. Смысл йоги, вот главный смысл йоги, один из, вернее, главных смыслов, там их несколько, да, это наполнение человека духом до предела. Вы знаете, вот это очень важно, чтобы вот была полнота. То, что мы называем совершенством. Что такое совершенство? Вдумайся в слово. Совершина. Верх, верх. Доверху наполнится духом. Вот, собственно говоря, здесь совпадают интересы и йоги, и интересы христианства, потому что в христианстве тоже вот дух призван к тому, чтобы, ну, однажды пресечь поползновение смерти и обеспечить чаемое бессмертие. Физиология космоса и физиология человека. Не надо бояться искать между ними параллелизмы, инварианты, созвучия. Еще раз подчеркиваю, очень важно помнить, что мы живем внутри космоса организма, что космос-организм дышит, так? И то, чем он дышит, становится нашей средой. Среда наша многослойная. Есть гидросфера, есть атмосфера, есть пневматосфера. Пневма от слова «дух». Это понятие ввел Павел Александрович Флоренский. Космос как что-то живое. Еще раз повторите термины, гелозаизм, восприятие мира как живого, панпсихизм, восприятие мира как удушевленного. Это все идет от Индии, это все должно быть нами воспринято и переведено на язык современных экологических понятий. Еще раз повторяю, наша среда обитания – это мировой дух. Так? Кто-то в этой среде чувствует себя как рыба в воде. Это люди счастливые, это люди благополучные, это люди, которые не прожигают жизнь. Если не горят, они горят ради дела. И есть, знаете, просто несчастные существа, которые лишены этой благодати. Вот безблагодатность, вы понимаете, да? Безблагодатность. Это вот энергия духа, она даровая энергия. Даровая энергия. Но надо вот научиться эту энергию принимать. Хотя она и даровая, но она так вот просто не дается. Необходима работа над собой, необходимо себя воспитывать, необходимо себя подготавливать. Но этим и занимаются учителя, этим занималась Шри Матаджи, этим занимался Махатма Ганди, этим занимался Вивекананда, наши русские философы, которых мы можем назвать апостолами духовности. Это и есть наши воспитатели, это есть люди, которые настраивают нас вот на эту волну мирового духа. Понимаете? Вот. Брахман дышит. Выдох, он континуален. Он есть что-то единое. Это мощнейший выброс энергии во мне через большой взрыв. Но внутри этого континуального процесса есть ритмика. Ритмика дыхания. Есть пульс, да? Вот мы этот пульс не чувствуем, а мы должны попасть в унисон этому пульсу. В унисон. Резонанс должен быть.
Собственно, йога, она есть философия мирового резонанса и техника мирового резонанса. Под мировым резонансом я имею в виду связь человека и космоса, связь. Йога и есть связь. Слово «религаре» латинское, слово «йога» имеет одну и ту же семантику. Да? Если бы эту связь нарушили, то это называется расстройство. Понимаете? Это называется дисфункция. Вы понимаете? А когда есть резонанс, слушайте, какая это радость, да? Созвучать гармонии сфер, дышать вместе с Брахманом. То есть, значит, йога нас к чему приучает? Дышать вместе с Брахманом, если хотите, вместе с Атманом. Джи Шри Матаджи, сейчас мы с вами почистим тонкое тело через уши. Как всякую чистку, мы начинаем чистку через уши с подъема энергии и выравнивания поля. Руки направляем к земле. Мать-Земля, почисти первый центр, Муладхара-чакру. Ладони откроем, произнесем про себя ом. Большие пальцы вкладываем в уши. Мать, почисти второй центр свадистана чакру. Откроем ладони. Ом. Средние пальцы вкладываем в уши. Мать, почисти третий центр, Наби-чакру.
Откроем ладони. Ом. Мизинцы вкладываем в уши. Мать, почисти четвертый центр анахата чакру. Откроем ладони. Ом. Указательные пальцы в уши. Мать, почисти пятый центр, Вишудхи чакру. Откроем ладони. Ом. Безымянные пальцы вкладываем в уши. Мать, почисти шестой центр, Агья чакра. Откроем ладони. Ум. Теперь перекрестные движения с затылка над лбом. И подбрасываем энергию. Так несколько раз. Растираем остаточные энергии. Первый центр. Второй. Третий.
подушечки ладоней друг об друга. Четвертый центр мизинцы. Пятый центр. Шестой центр. Ладони. Подъем энергии в равнине поле. Сведем ладони вместе. Джей Шри Матаджи. Сейчас посмотрим фрагмент лекции Шри Матаджи. Итак, how do you... как вы... Manage. Управляете этим вниманием. Now let us see Давайте what are посмотрим, the states of attention какие are. Бывают разновидности внимания. Either ваше внимание your attention может be быть a cunning attention. Хитроумным. Anything you see, Все, что вы you видите, see from a cunning. Вы видите с точки зрения хитрости. Многие люди развивают это эго-ориентированное общество. Более того, если вы одержимы какими-то хитрыми пхутами, тогда да спасет вас Бог и спасет Он других. Например, хитрое внимание может быть таким, что обо всем увиденном вы начинаете думать, а какую выгоду я получу от этого? Сколько денег я смогу сэкономить? Понимаете? Это очень-очень проворное внимание. Таким образом будет дешевле. Если я пойду этим путем, я сэкономлю время. Понимаете? Экономия денег, экономия времени, экономия всего, за исключением своего собственного духа. Вы следуете этому просто из экономии. Внимание становится хитрым, когда вы стараетесь экономить деньги. Экономить здесь, экономить там. Со своими собственными подсчетами. Но если вы стараетесь экономить деньги спонтанно, то даже не нужно стараться. Просто получается так, что вы экономите. Но хитрое внимание все время старается быть смышленным. Оно спорит. It argues. Оно gives explanations. Всему дает объяснение. Is it better? This is such a cheap. В эти дни оно такое дешевое, настолько дешевое, что вы действительно сходите с ума. Как я брала билет, чтобы поехать в Америку? Я сказала, мне не надо дорогого билета первого класса, я поеду по дешевому билету. Так что мне дали билет. Такой дешевый билет, из-за которого я бы никогда не вернулась в Лондон. По крайней мере, в течение года. Я бы потерялась в этом американском английском языке где-нибудь там, скажу я вам. Оно так вовлекается в это и в это и в то. Это такое ужасное внимание. Оно бесполезно. Оставьте его, забудьте о нем. Я не видела, чтобы кто-то разбогател благодаря такой экономии. Как я хотела пойти купить какую-то картину. Мы купили эту картину, а затем люди стали думать, хорошо, если мы вернем ее назад, насколько мы сможем вернуть назад затраченные на нее деньги? Что мы будем делать, если нам удастся вернуть деньги? Он постоянно находится на этом уровне. Я приведу вам пример. Недавно нам нужно было нанести рисунок на стекло. Посмотрите, в чем-то грубом всегда есть тонкая сторона. Этот рисунок был выполнен. Работа обошлась 50 пенсов или что-то вроде этого. Я могла себе позволить это. Вот почему я и приобрела ее.
Если вы не можете купить что-то, не покупайте. И же мне сказали, нет, нам нужно вернуть это. Я спросила, ну почему? Если вы будете возвращать ее, потратите так много бензина на дорогу туда и обратно. Если вы хотите выкупить что-то, будет так глупо. Вы понапрасно потеряете свое время. Нет, мать, понимаете, в конечном итоге мы сэкономим два пенни. Я сказала, хорошо, сейчас я сэкономлю кучу денег, я покажу вам как. Я взяла эту роспись и раскрасила множество вещей, которые выглядели как стекло или камень, и все это было так красиво. Так что разрушительный ум только лишь подсчитывает. Если у вас такой ум, знаете, что вы сами должны избавиться от этой привычки подсчитывать. Вы должны просто отказаться от дешевых вещей. Держитесь в центре. Вы не должны, конечно, слишком уж подпорствовать себе. Но однако и не нужно следовать все время такого рода подсчета, потому что вы зря тратите свое драгоценное пробужденное внимание, которым обладают в этом мире очень немногие люди. Важно знать, что вы реализованные люди, вы не обычного мирского типа люди. Вы особенные люди, не должны тратить понапрасну свое внимание на бесполезные подсчеты фунтов, пенсов и этого, и того. Давайте идти вперед и увидим, что произойдет. Я никогда не подсчитываю, вы это знаете, но я трачу на жизнь очень мало. И вы можете делать то же самое. Это внимание, хитрое внимание, также и очень суетливое. Тут оно станет экономить деньги. А вечером оно должно идти пьянствовать. Так что все сэкономленные пенсии уходят в сточные канавы пьянства. Просто посмотрите, что представляет собой в итоге такая личность. Так что это мышление необходимо контролировать, особенно эго-ориентированным людям, которые чрезвычайно расчетливы. Что самое удивительное. Но люди, подобные индусам, не подсчитывают, хотя и они не такие уж богатые. Они очень щедры. У них всегда есть деньги для сахаджа-йоги. У меня с ними никогда не было проблем в отношении денег. Никогда. Потому что они не подсчитывают для них. Важно сделать что-то для других, не для себя. Для других. Потратить деньги на других людей. Если к вам домой пришли люди, откройте свое сердце. Пришло время потратиться не на выпивку и потакание своим желаниям, а на удовольствие сделать что-то другим. Таковы их обычаи и традиции. Вот в этом отношении вы должны придерживаться этой традиции. О, к нам пришли. Давайте теперь потратим все, что можем. Главное, что следует понять, те, кто больше всего потакают своим прихотям, чрезвычайно скупые люди. Итак, хитрое внимание – самое худшее, потому что, видите ли, хитрость обманывает и вас сами, она хитрит с вами же. А вы думаете, о, я был довольно ловким. Представляете, я сэкономил 2 пенса, но вы потеряли свою душу. Вы больше не сахаджа-йог. Я приведу вам пример. Я предложила кому-то оставить автофургон и поехать поездом. Этот фургон так ужасно выглядит. Но начались объяснения, жестикуляции, представляете? Я настолько была сыта этими падающими на меня осколками бомб, что сказала, поезжай. И фургон упал. Он сломался. И теперь вышел из строя. И они вынуждены были поступить так, как я говорил. Без такой бомбардировки, если бы они послушались меня, все было бы в порядке с этим фургоном. Поэтому ваше внимание не должно быть направлено на экономию материальных, мирских благ и всего такого. Само внимание следует спасать.
Ask a question. Where is Задавайте вопрос, где мое внимание? На программах я видел, что одни сосредоточенно слушают меня, а другие не могут. Одни сосредотачиваются на короткое время, а другие через некоторое время теряют интерес. Одни смотрят сюда, другие туда. So how much attention you have saved is the ваше внимание? Only concern of a Sahaja Yogi. Forget about others. Забудьте They are о all garbage cleaners. Все они see? Только лишь убирают мусор, понимаете? Forget about others Забудьте who are not seeking, тех, кто не ищет. Who are not of your quality, а тех, у кого нет ваших качеств. Now, what do you have to say? Есть, что вы должны экономить? For example, somebody is a king. Кто-то король. He doesn't bother Он не заботится о том, чтобы сэкономить два пенса. Я не знаю сегодняшних правителей. Не могу сказать определенно. Может, они и занимаются подобным, понимаете? Но он заботится о том, чтобы сохранить свое приличие и достоинство. Для Сахаджа-йога самое главное – это сохранить свое внимание. Это называется читта-ниродха. Нирода. Сохранение вашего внимания. Куда оно уходит? Оно столь драгоценно для меня. Where is it running? Где оно блуждает? Then how do you save your attention? Каким же образом вы должны сохранять свое внимание? Через сосредоточенность. Concentrate. Сосредотачивайтесь, старайтесь сосредоточиться. Don't allow Не допускайте, чтобы ваше внимание блуждало. Gradually, Постепенно you will develop вы выработаете умение сосредотачиваться. You can watch вы можете смотреть на мою фотографию. Это наилучший способ. Сосредоточьтесь, поместите ее в свое сердце, пусть она соединится с вашим сердцем. Вы счастливые люди, вам не нужно ставить фотографию, а затем убирать ее, потому что это просто авалам-бана, просто зависимость, от которой вы потом отказываетесь. Для вас это полная зависимость и полная радость и ноша для меня. So when Поэтому, you are когда вы сосредотачиваетесь в Сахаджа-йоге, абсолютно, полностью в Сахаджа-йоге, тогда вы контролируете, сохраняете ваше внимание единым. Это один тип людей. Then the another Затем type другой of an attention, тип внимания людей, the people, имеющих who are Sort of take a very negative Очень негативное отношение. The first are the positive. У тех первых положительные, так называемые положительные. Они экономят деньги, экономят все, что является бесполезным. That is useless. Now the а второй second type are the archbishops. Это архиепископы of all that всего, is disaster, что приносит катастрофы, misery, несчастья, mishaps. Невезения. This type of Такой тип внимания. If you read newspaper Если вы каждое every утро morning, читаете газету, у вас будет такого типа внимания. All the newspaper у всех читающих kind of газеты людей этот тип внимания. Узнать, где несчастье. I mean, я имею в виду, что зловещим образом они чувствуют себя счастливыми, people, когда oh, есть где-то несчастье. Я встречал таких людей. О, мать, я приехал бы на семинар, но проблема в том, что, понимаете, не было воды. Их внимание сосредоточено на поиске несчастных случаев внутри и снаружи. Что случилось? Катастрофа. Что случилось? Я потеряла булавку. Абсурд. Обладать такими глупыми представлениями. Они будут плакать и рыдать, и делать всех несчастными. О, я такая несчастная. Мой муж со мной не разговаривает. Или мой ребенок не со мной. Такие люди чрезмерно потакают своим желанием в том, что касается их взаимоотношений. В отношении каждого они думают так. О, этот человек поговорил хорошо со мной, и он такой, эдакий. Они чувствуют обиду при малейшем соприкосновении. And by that, и вследствие этого они думают, что берегут свои эмоции, если не материальные вещи. Такие люди очень боятся разговаривать с другими людьми. А если кто-нибудь скажет им приятное, они пугаются, они хмурятся.
Reason is they do not know what they have to say. It's not their emotions at all. There's no need to save your emotions. You are protected. What does it matter if somebody says anything? You are above them. Nobody can touch you. Никто не может коснуться вас. You are wasting your attention all the time by trying to save your emotions. There's nothing to be frightened of anyone. Because somebody is going to say something harsh word, that's why you don't want to do something. Such compromising people. So-called, have not understood so. There is no compromise in Sahaja Yoga at all. It is just like a diamond. Алмазу. Diamond will remain a diamond, whatever you do. Остается бриллиантом, что бы вы ни делали, это навечно. It's like так же that. И здесь. So one has to understand that the attention should not be allowed to drift into this kind of an indulgence, which is of a drunkard. That they are the most miserable people, the drunkards are. Just imagine. Только представьте себе. They'll be always crying, они всегда weeping, будут плакать, рыдать. And people а люди будут think считать их очень несчастными. So what you have to say в такие моменты вы должны беречь свое внимание от подобных слабостей, into useless проявляющихся в бесполезном of your fear страхе about your за свои emotions. Эмоции. See, now, today they sang посмотрите, the song. Сегодня пели песни. The song did эта песня me. Действительно наполнила completely меня. Brought out some of она выразила то, что не могло бы сейчас проявиться спонтанно. The greatest thing it has done главное, is to remind сделала, me это напомнило мне, that you are God. Ты Бог. You are not to get frustrated. Ты не должна расстраиваться. Look after ты должна all of them, заботиться and обо you всех, are powerful. И ты могущественна. Как ты можешь подозревать себя or feel frustrated. Или разочаровываться? That thing which is so это так сильно much reflecting, отражается, like это подобно зеркалу, я вижу свое зеркало. In the same way, точно так же you should also have your emotions, и вы должны понимать свои эмоции. Understanding. And the emotions should be ваши your mirror, you should see yourself in your зеркалом. Emotions. Вы должны видеть себя в своих эмоциях, как вы ведете себя, как вы обращаетесь с людьми, как вы говорите с ними. So such people should always keep всегда a mirror. Должны держать перед собой зеркало. And feel elevated. Испытывать возвышенное настроение. Вы сахаджа йоги. And the mirror in the зеркале, reflection, в отражении вы должны видеть меня, а не себя. Sometimes I mean, иногда даже я действительно разочаровываюсь в сахаджа йогах. Очень сильно. Then I just stand тогда я просто становлюсь перед зеркалом say, и говорю, now, перестань. You are the one who has all the power. Ты та, которая имеет все силы, awakened, у тебя пробуждены все чакры. Ни одна инкарнация не имела этого. Это ты создала этот мир, и это ты должна спасти его. Так что вставай. Not to lose courage. Не терять мужество. Not to worry. Не беспокоиться. Only in emotional только эмоционально things, я иногда чувствую, что сейчас я должна полностью отказаться от некоторых children, из них. Они мои дети как матери. For но не как гуру. Для гуру с ними нет проблем. И тогда что-то изнутри подталкивает no. меня. Нет. Even if I have to даже give up если бы не следовало мне отказаться, все равно absolutely. Я безусловно and with that power, должна их поднимать. И благодаря этой силе все работает. Поэтому перед вами должно быть отражение меня, как идеала, дающего вам энергию, как эта песня. А не отражение несчастного человека. Перед вами должен быть Христос. Такой, как в Сикстинской капелле, а не несчастный скелет, который даже хуже вас. So поэтому создавайте такие образы вашей матери, которые вы должны видеть в своих эмоциях, и поднимайтесь. Это второй тип внимания, который должен контролироваться вами.
Третий тип – весьма ужасный, идиотский тип. Идиотский тип развивается на основе второго типа, когда человек эмоционально потворствует своим слабостям. Это первый подвид третьего типа, а второй подвид происходит из первого типа, к которому относятся глупые. Итак, есть два типа людей. Один идиотский, а второй глупый. Но в индийском языке есть только одно слово, особенно маратхи. Это слово одинаковое для обеих категорий, как круг замыкается в одной точке. Я считаю, что в некоторых случаях английский язык хорош, по крайней мере, он делает различия между муркхами. Они могут быть глупцами, или же они могут быть идиотами. Так как психика в этом так запутана, психологи делят таких людей на шизофреников, идиотов, глупцов и ослов. Итак, этот третий тип самый худший. Такие люди больше всего меня разочаровывают. Они прилипают ко мне как пиявки. Они все время говорят глупости. Невозможно вынести идиота, не так ли? Они надоедливы. Я думаю, что муркхой называется все это вместе взятое. Я не хочу дальше анализировать это уж слишком. Если у вас внимание такого типа, то лучше ведите себя тихо. Не разговаривайте. Просто слушайте других, что они говорят, что обсуждают. Некоторые люди просто говорят, неуместно, бесполезно, попусту растрачивая свою энергию. И такие люди всегда в дружбе с хитростью. Хитрости, такие люди ходят рука об руку. Хитрость хочет обмануть кого-то, а дурак хочет быть обманутым. Как король хочет иметь шута. Вот так, понимаете, срабатывают эти комбинации. Поэтому таким людям лучше всего молчать, сохранять все свое внимание, всю свою энергию только для чистки. Весь этот идиотизм очень скоро пройдет, если вы будете стараться беречь себя. Не разговаривайте, не говорите глупости, идиотизмы. Просто молчите и наблюдайте за другими. Иногда такие люди могут стать великими проводниками божественной силы. Но только тогда, если они не будут прибегать к глупости, идиотизму. Вот таков этот тип людей. Я бы сказала, три типа. А четвертый тип – это люди, ведущие жизнь в сосредоточении. Я имею в виду человека, который очень упорно трудится, скажем, в учреждении. Это удивительно преуспевающий человек, и он также очень сосредоточен и в этом, и в том, и в том, и в том. Тот, кто очень хорошо работает в любой области, сосредотачивая ум, является сосредоточенным. Домашняя хозяйка, ухаживающая за мужем, будет очень сосредоточена. И муж, который заботится о своей семье и ее проблемах, тоже сосредоточен. Они знают, как правильно сделать покраску, они умеют делать все. У них искусные руки, и они знают все. Но такие люди могут иметь очень неподвижное внимание. Весьма неподвижное, вроде пластика или резины, которое, как я видела, вы используете для защиты от влаги. Понимаете? Вы вставляете ее, и через какое-то время она просто пересыхает. Все, что ими покрыто, остается сухим. Они просто не могут выйти оттуда. Просто не могут. Они не могут ничему радоваться. Пока вы им покажете папку с документами, вы не сможете с ними разговаривать. Понимаете? Если вам нужно поговорить с таким человеком, лучше держите перед собой папку. Прежде чем начать, положите перед собой папку. И только на папку они обратят внимание. Но если вы заговорите, они скажут, изложите в письменном виде. Очень сухие, они не могут наслаждаться жизнью. Нет подвижности. Они не могут быть созидательными. Они могут быть творческими только в рамках своего направления. Но созидать радость они не могут.
So that kind of concentration. Итак, существует такой тип сосредоточенности. Сосредоточенность like, заставляет таких людей напрягаться. Так получаются фанатики. Они очень сосредоточены в своих усилиях, чрезвычайно. Все такие религии, как христианство, ислам, индуизм и так далее, распространились, потому что у них было сосредоточенное усилие фанатизма. Сконцентрированное усилие. Если вы прочтете письма Павла, вы увидите эту сосредоточенность. Идите туда и туда, установите церковь, сделайте это. Что вы сделали? Все очень организовано, очень систематизировано. Все движется абсолютно как приводной ремень в машине. И от этого действия они всегда получают эффект после действия. Чарли Чаплин показал в своей картине «Новые времена». Она мне так нравилась, что он привык сцеплять ремень, стоя около часа, и затем, когда он уходил с работы, продолжал выполнять те же самые движения. Под сконцентрированным видом внимание подразумевается внимание, приклеенное к чему-то. Это не то, что нужно. Оно не проникающее, потому что если ваше внимание не становится благодаря сосредоточенности все тоньше и тоньше, тогда это не то. Тогда оно становится приклеенным. А приклеенное внимание бесполезно для сахарджа-йоги. Не знаю, возможно, такие люди никогда не будут спасены. Так называемые преуспевающие. Они придут со всеми своими знаками отличия, со всем, а Бог скажет, идите назад, господа, вы еще не прошли таможню. Есть иная организация, которая работает намного быстрее, намного проворнее, с особой эффективностью. Так что эти люди так и останутся приклеенными. Есть еще четвертый тип сосредоточенных людей. Сильные и глубокие. Они проницательны. Потому что у них живой ум, не мертвый и высушенный. Они имеют живой ум, они проницательны. Иногда я наблюдаю, спрашивая некоторых людей, что вы думаете об этом человеке? И потому что они отвечают, я немедленно узнаю. Если они просто мирским образом отвечают, он прекрасный человек, или он плохой человек, или что-то в этом роде, тогда я знаю, что это очень поверхностные, неглубокие. Но человек, который видит потенциальные возможности пробуждения и проблемы, стоящие перед ним, тогда я знаю, что это тот, кто вникает в суть дела. And the subject of Sahaja Yoga requires the maximum проникновения. Because Sahaja Yoga, if you have understood, I don't know if you have understood, you are поняли, aware of it or not. Поняли ли вы это? Осознаете ли вы это или нет? Познается только через опыт и никак иначе. You have to experience and then believe into it. Затем поверить ее. Это не значит, что то, что я говорю, это условности вашего ума. Ничего подобного. Вы испытываете это сами и учитесь. А те, у кого такой проницательный ум, кто имеет такую проникновенную любовь, эмоции, у кого есть глубоко проникающее развитие своего понимания, экспериментируют, учатся. Они не позволяют своему уму играть с ними. Нет. This mind of mine моего ума has got experiences of the past. Прошлого. And it's based on that. No, I have to take every day a new experience. Каждый день я должен приобретать новый опыт. And that experience а тот опыт must be silence должен стать within. Тишиной во мне, must be sustained. Должен стать поддержкой во мне. Must be должен стать условностью во мне. Джейши Мададжи, давайте положим руку на сердце и скажем про себя: «Мать-богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей на планете Земля. Мать Богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей на планете Земля.
Мать богиня, пусть наша чистая любовь действует на всех людей на планете Земля. Джей Шри Матаджи. Сделаем семидневный бандан. Тоже раз делали. А где он? Отдыхаем как раз. Отдыхаем. Тогда мы прощаемся с вами до следующей недели. Сейчас вместе помедитируем. Джей Шри Матаджи. Thank you.
Thank you.